Блин, посмотрите, какие красоты мы проезжаем. Но почему-то, когда я начинаю красоты снимать, у меня выходят эти заборы. Это всегда так, между прочим. Я думаю, мы подъезжаем уже ближе от домики. Вот я всегда рассуждала о таких домиках, как они здесь живут, если далеко цивилизация какая-то. Да? Ну, довольно-таки хорошая, большая деревня, не маленькая. Я думаю, здесь и школа, и садик есть. О, это что это интересно? Кама, Волга? Волга, да, скорее всего? Волга. Красота, конечно, вообще. Блин, здорово. Вот здесь бы прогуляться, да? Вот так вот раз. Блин, ну круто.